Страдальцы знают, где гайморит, там и кашель. От затекания слизи из носоглотки. Часто фарингит присоединяется, как у меня было. И счастье, что это в прошлом. 45 лет искала лечение. Баланс тонуса шейных мышц. Об этом ролик. Гайморит болеем из-за шеи. Но я и сейчас кашляю меньше, но бывает. Непродуктивный кашель. Преодолеваю его просто, не 3 кашля, а 10, чтобы очистить дыхательные пути. И боли, ощущения комка в горле нет. А у вас кашель разрывает горло. Надо бы еще раз 20 кашлянуть. А слизистая оболочка горла, эпителий называется, не дает, болит сильно. И рак, злокачественная опухоль, развивается только из эпителиальной ткани. То есть и там эпителий дает сбой, мешает жизни. Знаете почему?